Стирая асфальт, дымятся колеса. Летит по трассе Формулы-1 Фернандо Алонсо. Весь мир считал, что он непобедим. До старта в Сочи Формулы-1. Каждый знает Фернандо Алонсо, как он летает в своем суперкаре. Он признанный гений гоночной трассы, лучший пилот команды Феррари. А есть еще гонщик Анзор Мамаладзе, лучший водила на всем земном шаре. Он возит людей на маршрутной газели, но судя по штрафам, он водит Феррари. Фернандо Алонсо чемпион чемпионов, но круче Анзор его на порядок. Алонсо получает десятки миллионов, Анзор получает миллионы десяток. После победы Алонсо шампанским на пьедестале все обливались. После поездки с Анзором на цесту люди в маршрутке все обливались. Скрипят тормоза, дымятся колеса, Мамаладзе реально круче Алонсо. Почему Мамаладзе не в Формуле-1? Почему без славы, бесстрашный грузин? Скрипят тормоза, дымятся колеса. В Сочи прилетел Фернандо Алонсо, встретил его Анзор на газели. И полетели, и полетели. Одной рукой курит, в другой руке кофе, плечом прижимая к уху мобилу. Везет Мамаладзе Фернандо Алонсо со скоростью 300 по серпантину. Скрипят тормоза, дымятся колеса, вцепился в кресло Фернандо Алонсо. Перед глазами Фернандо Алонсо проносится жизнь Фернандо Алонсо. Скрипят тормоза, дымятся колеса, Мамаладзе подрезал 2 бензовоза. На скорости 300 вошел он в занос, и странно запахло от Фернандо Алонсо. Скрипят тормоза, дымятся колеса, рядом с Анзором сидит Алонсо. От страха прижавшись к Анзору бочком, целует иконки над бардачком. Но тут внезапно газель Анзора на скорости 400 обходит Приора. За ней 2 девятки, 6-ка и Нива, и за поворот уходят красиво. Алонсо в шоке, что это было? Ему отвечает маршрутки водила, что это Алонсо не показалось. Это абхазская свадьба промчалась. Но тут эту свадьбу обгоняет КамАЗ на скорости 600 километров в час. За рулем КамАЗа брат Анзора щебень везет на дачу прокурора. Но тут на скорости 1000 в час обгоняет Бобровский прокурорский УАЗ. Спешит прокурор в 2 месяца сразу на дачу к себе, бьет свадьбу Кавказом. Скрипят тормоза, дымятся колеса. Кто ты такой? Фернандо Алонсо. Знает в Сочи каждый четко. Фернандо Алонсо ездит как тёлка. Скрипят тормоза, дымятся колеса. Все в Сочи круче Фернандо Алонсо. Анзор должен быть в конюшне Феррари,